Сергею, а покажи, что у тебя в холодильнику. Ну, я человек запасливый. Сыроводка, молочко, сырок, колбаска. Это все мне можно, начиная с сегодняшнего дня. На будущее запасся различными видами консервов, яйца, творожок со сметаной уже готовый, окрошка, вот, пожалуйста этот сбоку вот молоко сметанка ну как у всех угу. я думаю угу. картошка лучок морковочка морозилки. Что? морозилки ну мясо что в морозилке может еще быть кроме мяса мучного мне нельзя до полугода вот мясо это ничего мучного мне нельзя до полгода. Также кондитерские изделия мне запрещены. Все виды твердой пищи, сала mm -hmm. и напитки газированные, сладкие. Мясо будь-яке можно? Да. Мясо будь-яке, только не дуже жирное. Такого же Дуже жирное сало приравнивается, ой, дуже жирное мясо приравнивается к салу. Добре, и сколько тебе еще терпеть такую диету? Ну, мне можно уже, начиная с сегодняшнего дня, со 150 грамм до 170, 5 приемов в день. Когда исполнится полгода после операции, мне можно будет 200 грамм 5 раз в день. Mm -hmm. Ну, я планирую полгода после операции, как раз, чтобы близко к моему дню рождения избавиться от третьей стадии ожирения. Вот такие у меня планы. Нагадаемо, ты прошел операцию по уменьшению шлунка. Так. Сколько месяцев тому? ровно два. Сегодня 12 апреля, а я сделал 12 февраля.